Так, всем здравствуйте. Ну вот, я собрал задний мост. И, значит, такая проблема у меня была. Еще когда все это работало у меня был грем в промежутке. Как я думал, что он в промежутке. Такой и грем, такой стук, то есть получался он на холостых. То есть, когда дата работает под нагрузкой, постороннего звука не было. А когда он стоит на холостых, блин, ну такое ощущение, что там сейчас что-то вот развалится было. Стук был в промежутке. Я так думал, но вот, сейчас собрал все это дело, крышки вскрыл и решил трактор завести. Думаю, посмотрю, может быть, еще в коробке гремит. Вот, и оказалось, да, в коробке. А отдавался звук в промежутку, то есть у меня было такое ощущение, похоже, по валам. Звук был, вот он. Видно, телефон нет. В общем, да тут шестерня. Эх, как плохо. Видно. Попробую фонариком подсветить. Так. Вот эту шестерня. Сейчас, вот я в нее опираюсь. Во. Она вот так вот у нее люфт. И во время работы трактора она шестерня об шестерню так вот бьется и прям грем стоит. И это прям, когда вот сейчас трактор заведу, это все будет наглядно видно. Попробую показать это в телефоне. Так, вот сейчас поставлю колеса, чтобы задний мост скатить. Вот. Открыл крышку, редуктор привод перед ним на передок идет. И вот тут шестерню хорошо видно, как она болтается мне. Вот так вот она ходит. И я так понял, что этот гром, звук, вот, идет от нее. То есть, когда крышку я эту верхнюю снял, рычага, заглянул, когда обороты большие, ровные, она ровно крутится. А когда холостой ход, ну, как бы, все работает так, нет оборотов. И шестеренка начинает этот раз так вот хлябать. И получается вот этот грем. А я все время думал про промежутку. Думал, что-то там. Прошлый год перебрал, поменял, грем остался. Но теперь пришел к выводу, что это она. Чего же я сразу не догадался крышку снять и посмотреть при работе, как все это работает. Ну, может, кому-то поможет. Вот дальше разбирай. Съездил в магазин. Вот снял я шестерню. Это тут моя шестерня. Вот я так понимаю, что я сжимаю, беру пальцами две шестерни. И вот хождение. Тут игольчатый подшипник. Сейчас продается уже не игольчатый, игольчатый, а в таком сепараторе, все знают. То есть, я думал, куплю игольчатый подшипник, ставлю его, этот люфт пропадет. Не пропадает. Думал, куплю одну шестерню, вот эту поставлю сюда, на этот новый подшипник. Думал, эту шестерню куплю, поставлю сюда вместо этой, на игольчатый подшипник, на новый. Думал, пропадет этот люфт. Он не пропал. Пришлось брать в сборе вот эту шестерню, игольчатый подшипник, вот эту шестерню. Обошлось мне это почти 4000 рублей. Люфта нету. Но я так понял, что это единственный вариант убрать вот этот грем, который у меня стоял. Хотя, в принципе, есть, можно и так было, но стук он такой противный. Ладно, буду ставить. Заведу, попробую, сниму.